Всем привет! Поехала в город. Еду себе, погоду запечатлила. Говорю о том, что как-то разговор не вяжется один на один с камерой. А звук оказывается отвратительный. То ли я тихо говорила. Ну вот теперь делаю озвучку. Как-то более-менее вспомнила, о чем говорила. Но мне показалось, что что-то такое я важное сказала, надо повторить. Вот. Даже песенку спела. У природы нет плохой погоды, каждая погода благодать. Дождь ли снег любое время года надо благодарно принимать. Надо благодарно принимать. Вот как раз вот здесь вот я и рассказываю про этого зверя, который лохматый когтями впивается в меня. Вот. Ну, конечно, после этой песенки меня понесло. Да, благодарно принимать надо все. И благодарить за все Господа. За новый день. Он больше не повторится. За все, что у тебя есть. За печали. За радость. Живи здесь и сейчас. Я большую часть своей сознательной жизни прожила в каком-то напряге. Причем в большинстве случаев напрягалась по пустякам. Это я сейчас понимаю, что это были пустяки. А когда моложе была, я думала, что все. И ничего исправить нельзя. Я очень переживала. И мне казалось, что у меня в груди сидит монстр с когтями, впитыми в мое сердце. Ну, конечно, я говорю, что пустяки. Были в жизни и не пустяки. И не отпускаешь прошлое на данный момент. Да, и более уже 6 месяцев, это где-то. Каждое утро я просыпаюсь и благодарю Господа за новый день, подаренный мне. И даю себе установку. Пусть будет, как будет. То есть цели перед собой никакие не ставлю. Слава Богу за все. И эти слова, как психологический тренинг, что ли, на меня действуют. Я заметила, что чаще стала улыбаться, смеяться и не переживать по пустякам. Ой. И как будто этот монстр с когтями, впившимися мне в грудь, боится этих слов. И он прям исчезает. И на душе становится легче. Не знаю. Может быть, я одна такая. Может быть, у меня уже были какие-то психические расстройства. Ну вот что-то типа такого я вела за рулем беседу такую с камерой 1 на 1. Хотя признавалась тут же, что что-то у меня разговор-то не вяжется с
камерой, не привыкла я еще разговаривать. Заготовка кальмара для салата. Предварительно 2 раза залиты горячей, очень горячей водой. Очищен. Чайник закипает. Заливаем кипятком. Наливаем крутым кипятком. И помешиваем. Нам нравится кальмар не переваренный. Оставить минутки на 2, на 3. Можно вот эту воду уже сейчас слить и залить еще кипятком. И оставить тоже. Там уже можно пробовать и смотреть, какой вам нужен кальмар по готовности. И все. Заготовка на салаты готова. Делаю салат с кальмара. Вот из того количества, что я приготовила, это отложила, заморожу. Готовый уже достал, как захотел, сделал. И это все я не буду делать. Половину. Половину сделаю, как делали в юности. А половинку сделаю и соус. Сейчас приготовлю йогурт, горчица, соль, перец. И специи уже по настроению там пробовать буду. Вот на такое количество кальмара. И тут немного. Чайную ложку горчицы. Ложу и чайную ложку, потому что она у меня не первой свежести. Вот 1 ложку йогурта положила столовую. Вот налилось чуть-чуть. Йогурт не сладкий. Чуть-чуть соли. Перец по вкусу. Я люблю, когда в кальмаре побольше перца черного. Да, горчица хоть и не первой свежести, но такая она прям ядрененькая. Сейчас и оставить настояться, пусть кальмарчик пропитается соусом. Второй рецепт. Кусочек масла. Такой добротненький. Нет, в морозилке. Будет долго таять. Громче надо говорить, чтобы слышно было. Сразу. Так, масло у меня с морозилки долго тает. Не надо, чтобы оно горело, конечно. Так, большая луковица.
кальмара. Еще добавлю. Ну, когда мягкости. Не надо, чтобы он там прям жареный был. Минутка, наверное, прошла, не больше, чуть больше. Только в юности мы делали его не предварительно, не обработав, только почистить. А он у меня на полуготов в кипятке же обрабатывался. И вот его ложишь свеженький, он еще сок выделяет. Ну все, соль и перец, уже по вкусу. Запах какой же. Посолила, поперчила. Все, сейчас еще много прям не надо, а то он сварится и будет жесткий. Вот выключила плиту. Еще пару раз помешаю. Самый вкусный кальмар. Русский, деревенский, колхозный. Как угодно можно его назвать. Как второе блюдо. Можно с рисом. Ну, кто как любит. Не знаю, там может с гречкой даже. Да даже с картошкой, наверное, вкусно будет. И не только салат. В горячем виде, как самостоятельное блюдо. Можно с гарниром. Кто какой любит. Картошка, рис, гречка, там, не знаю. Ну, с макаронами, я думаю, навряд ли. Хотя вкусы у всех разные. Но вкусный, конечно. Вообще и в холодном виде, и в горячем еще лучше. Кальмара наелся, спит и храпит. Разбушевался наш канал на YouTube.
Ну что ты, собака? Печальный? Скучаешь? Без сосиски-то. Что, дошла, тебе дала, съела. На еще. На, хорошо. Опля. Давай, кушай. Мягкий сыр делаю вот из домашнего творога. Из домашнего йогурта. Надо же, как ляпнешь что-нибудь вечно. Никогда время не засекала раньше, через сколько сама вот морозка пройдет, чтобы он помягче стал. Ну, я думаю, сейчас еще 5 нету. Думаю, часов до 10, до 11 он дойдет, и потом подгнет, и я его в холодильник до утра. Погода плохая, ветер, земля сырая. Доски еще не приехали, грядки переделывать. Вот я решила заняться, поклеить семена. Морковку замочила, она подсохнет. Вот сейчас свеклу сделаю и редиску. Что-то какой-то новый у меня. Ой, ладно, фиг с ним. Суть в том, что я хочу, то, что я буду клеить. Редиску буду клеить. Бумага не сильно широкая. 9,5 сантиметров. Но для редиски нормально. Буду клеить по 2 семечка и сантиметров через 7. Вот. А морковку буду сеять зигзагом. Тогда ей будет пошире, не прореживать. Я буду вот на один лист. То есть у меня получится здесь ряд и здесь ряд. Потом там я пошире сделаю и здесь пошире. На грядку сколько, не знаю, там получится у меня листов. Вот. Это тоже я не открыла Америку. Это все делают уже давно. Единственное, что новшество у меня я придумала. Искала шприц, хотела шприцом клейстер. Клейстер тоже обычный, как все делают. Такой тепленькой, очень тепленькой водичкой. Муку просто развела и все. Водичку приготовила, семена вот на шпажку или на зубочистку и ложить. Единственное, вот капать я буду, вот у меня от пекарского наборчика вот такой вот карандашик. Буду капать, и получаются капельки аккуратные клейстера, лишнее не уходит. Вот. Можно также и шприцом. Ну, я, по крайней мере, нигде не видела, что в интернете так делают. Я думаю, что это... Ну, я себе всегда ищу какие-нибудь легкие пути. Потому что кисточкой мазать или вот так намазывать, это все размокнет. А это я накапала чуть-чуть, раз наложила семечек, дальше пошла. Все, дерзаю. Ну, вот где-то так, редиску. Ну, морковку получается так. И вот так вот буду. Так. Чтобы не прореживать. Естественно, я измочила, которые всплыли семена, я все убрала. Это я делаю для того, что это у меня постоянно, я не просто загущаю, а очень загущаю посадки. Потому что это все делается быстро-быстро. Весной надо успеть все сделать. А тут тем более у нас грядки еще не готовы, когда они будут. И мне надо будет, чтобы с бешеными глазами не носиться. Вот я сделаю сегодня сколько успею. Погода плохая. И будет готовенько у меня. Повешу и сейчас сушиться. Или на пол, у нас полы теплые. На пол положу листы, да пусть сохнут.